Один из путей Привет. достижения внутреннего покоя – это время, проведенное на природе. Позволяет отвлечься от мирских дел и суеты. Так, ну, короче говоря, ведем 4-ю видеозапись с нашего любимого, красивого, целебного, полезного места. Я догнала свою. Что мы сегодня, кукушки? Не красные шапочки? Нет. Здесь так хорошо, что завтра мы пойдем снова. Публики. До скорого. Публики. Наблюдение за морем, ветром, лучами солнца – все наполняется смыслом и умиротворением.